России. Сейчас такого рейтинга нет, но мы находимся на полном пути. Мы находимся на пути формирования этого рейтинга. Существуют независимые конкурсы оценки уровня развития производственных систем. Своего рода действительно основа для вычисления того, кто же является первым, кто в вот. И известно, что такой рейтинг существует на Камазе, на Бежных Челах, в Татарстане активно реализуется в рамках межрегиональной общественной организации и также есть конкурс лидеров производительности на Кубок и Алексея Петрович а Гастева, который уже третий год реализуется. В этом году он поддержан агентством стратегических инициатив. И в принципе нет четко клиента первый по второй и по, по моей оценке, КАМАЗ, безусловно, один из лидеров. Я бы не стал здесь оставлять проросло. Да? В чем-то чем чем есть организации, которые пошли дальше. Но они в чем то просили Это очень многогранная оценка. Это не забег на 100 где четко есть секундомер и мы отсекли вперед. Да? Одним из интегральных критериев может служить рост производительности труда. И вот по динамике роста производительности труда можно... Есть предприятие, где он растет на уровне с КАМАЗом либо быстрее. Не всегда это связано с бюджетным производством, но это достаточно сложно экономический акцент. Безусловно, КАМАЗ один из лидеров найду с таким предприятием, как РУСАТОМ, корпорация Иркут, группа ГАЗ. Ну, это, пожалуй, отечественные лидеры. ТМС будет в Татарстане у вас отличные результаты показывают. Значит, сохранить Сохранить количество рабочих мест. Ну, смотрите, действительно, бережливое производство всегда связано с освобождением труда. Это один из главных результатов бережливого производства. Повышение производительности труда, значит, труд высвобождается. И как применить высвободившийся труд, это уже не задача бережливого производства, это задача бизнеса, как не потерять те люди, которых он обучал компетенции которых выращивал на протяжении зачастую многих лет. И ни в коем случае не рекомендуется выставлять их на улицу.